Ну, сейчас. Ну, типа, у них сейчас конфликт должен обостриться с Путиным, по идее. У Трампа. Да, я думаю, это просто у него какое-то, знаешь, типа, настроение меняется в разные стороны. То он хочет, то он не хочет. Все. Ну, типу, я сумніваюся, що Україну позбавлю допомоги і сумніваюся, що Америка прям вийде з переговорів. Ну, чесно, це ну, де бред. Чи в Путіна є щось на Трампа, чим він може тиснути і впливати на його рішення? Сразу «да», тому що пікова дама карта зла випала. Ну, еще видишь, пиковая дама, восьмерка и десятка. То есть какая-то информация, десятка бубновая. Ну, какая-то такая информация, как бы, которая довольно-таки важна. Да. Не, не пустословие. Что, можете, восьмерка, нормально. восьмерка. Да. Восьмерка это либо разговоры, либо мысли. Разговоры. То есть какие-то разговоры, может, какие-то записи чего-то, может, что такое, да. Чи може це вплинути в подальшому, що ми взагалі залишимось без підтримки США? Восьмерка одного, туз червоний. Нет. Ні, взагалі, ні. Санкції зараз будуть продовжувати надавати Росії, тому що США вже зараз ніби відмовляється від тиску санкційного на Росію. Чи все ж таки припинять нові санкції надавати і, можливо, навіть старі відмінять? Чи все ж таки будуть? Шосурка пікова час робить Ну, я сомневаюсь, что полностью санкции отменят. Мне кажется, что сейчас все останется так, как было. А ну, что сколько вы откроете? Сейчас, секундочку. Смотри, про это будет много разговоров, они много будут разговаривать, думаю, даже сейчас они об этом разговаривают и переговариваются. Я думаю, что США, возможно, в какой-то период времени послабыть санкции немножко. Именно послабить, потому что красная карта падает, хорошая. Но шестерка пиковая, она говорит о том, что это, ну, это дальняя дорога. То есть это какой-то немножко вот позже. Я думаю, это все-таки возможно где-то после лета, потому что там летом еще растянутся эти все переговоры, нам там правильно падало. До осени еще и осенью оно будет. То есть как-то прям затяжное такое, знаешь, все. По карте повешенного не может быть быстро, медленно. Довго, нудно. Знаємо, що Європа навпаки все ж таки е, наклала нові санкції на Росію. Чи зараз їх буде достатньо, щоб Росія почала рухатися в сторону перемовин, в сторону якось врегулювання ситуації, яка зараз є? Да нам дуже то падало, що Америка буде как-то так, а Європа наоборот, типа буде в плюсі для України. Я помню було таке. Понимаешь, касательно переговоров еще рано говорить, потому что я же говорю, что карты такие падают, что они растягиваются. То есть еще не единоразовые встречи, будут еще не единоразовые разговоры и не единоразовые переговоры. Поэтому пока рановато еще говорить о чем-то здесь. Тем более, если карта уже показывает, что растянется. То есть там вообще при любых раскладах, сколько я не смотрела, даже клиентам падает лето какое-то типа такое, знаешь. Странненькое лето. Почему странненькое? Потому что у всех что-то решается. И по войне, и, и в личке, да, то есть в каких-то личных проблемах, моментах и так далее все падает на лето там карта Солнца. То есть, не знаю, что-то летом, летом не знаю. Ну, бывшие возвращаться будут, переговоры летом будут, там по войне какие-то решения. То есть, много чего будет летом такого, да? каких-то странных, принятых решений, которые к чему-то приведут. Вот карта солнца постоянно так падает. И летом все-таки не, не единожды уже падало, касательно касательно Днепрогресса, могут быть какие-то ситуации по Днепрогз. То есть они все-таки планируют, что то сделать. Это просто уже не единоразово падало. Там сейчас четенько сбывается, все прям так хорошо. И куда-то мы четенько смотрим по всему. Прям Днепрогресс фонит постоянно, поэтому я понимаю, что это же не просто так падает. Поэтому касательно переговоров надо подождать. Мне кажется, что нужно смотреть с начала июня. Вот угу. іменно переговори, поки що не поменяется до іюня. Переговори, дні про ГЕС теж з начала іюня. Раз все падає по карт -по карті сонця, тобто, коли буде тепло на літо, значить нужно смерти з початку іюня, тоді события, которые по карті сонця йдуть. Обов'язково повернемося до цього питання. Цієї ночі взагалі відбулося влучання. Сумська область, стрільбище знову є загиблі, і тут питання таке: це вже неодноразово, неодноразово на жаль, відбувається, і коли нарешті почнуть карати тих, хто власне організовує ці всі шикування, це все скупчення військових, яке, е, зрештою, призводить до таких наслідків. А тут діло ж не в тому, хто організовує, понімаєш, много відбувається різних встреч, собі, яких там зборі, діло в наводчиках. Тут же діло не в організаторах, понімаєш. Дело в наводчиках. Ну блін. Ну, організували, посной шов. Ну а наводчики ж как работают? Ну тут е, війні... дві сторони, в принципі, ми ж бачимо, що ця ситуація повторюється систематично, коли там находиться. якісь народження, які зрештою, Сумська так. область. Так а сколько у нас нагороджень? У нас день через день нагородження какие-то йдуть. Ну, давай еще дрель включи. Ну, я не знаю, что спрашивать, как вкусить. Чи Будда-Ведмина, а, таких скупчень веськовых на а официальном нет, конечно. Рівне? Ну, что-то посмотрим Червовая дама, десятка пиковая, шестерка тут червовая, ну, а десятка слепковая, подожди, десятка пиковая, блин. Но ну, я сомневаюсь, честно. Ну, прям нет. Хотя будут, видите, по семерке, по восьмерке там будут разговоры, об этом будут как бы пытаться. Может, оно уменьшится как-то, или может, как-то там типа по-другому немножко будет, но оно останется все равно. Мероприятия вот эти все. Якщо повернутися до теми навідників, та да, це величезна проблема. Хочеться зараз ідентифікувати, хто був замішаний саме у злиті інформації цієї, це просто мешканці, чи можливо це були військові або люди з політики. Жители. Десятка, жители. И десятка вот. Информация. Жители. Слили. Локацию. Про военных. Видишь, три шестерки выпало. Дороги. Mm -hmm. Про перемещение и передвижение. Вот так. Жехлы, вот от известного. Дуже хотілося б, щоб всі винні були покарані. Зараз хочеться повернутися до теми небезпек найближчим часом. Ти сказала про те, що зараз ситуація є нестабільною. Також знаємо про те, що нещодавно ворог принаймні оголошував ймовірність запуску міжконтинентальної ракети що найближчим часом все ж таки відбудеться. запуск ракеты, какие ну, загрозы есть для Украины? Смотри, так? сейчас нет смысла смотреть, потому что я всегда смотрю, когда есть какая-то угроза. То есть, когда была угроза, я выставила специально себе в Инстаграм пиковый валет. когда, ну, все же понимают, к чему это было. И спокойненько все спали, мои подписчики, что не знали, что ничего не будет. Там все четенько по предсказаниям. Переговоры, ну, там четко все сбылось. Путин не приехал, Зеленский во вторую какую-то поездку собрался, как по картам было. Потом после его второй поездки должен быть обстрел был. Снились по Киеву шахеды, обстреляли. Голосеевский район четко, все четко, ну, четко прям. Потом там падало, что орешником махать начнут через пару дней после, ну, этих переговоров четко. Но там не падало по картам, что все умрут, типа орешник прилетит. Такого не было. Я сразу тогда еще говорила. А потом мы пересмотрели, и пиковый валет выпал. Типа, ну, я пока не, не чувствую того, что мы от Орешника умрем, честно. пока, главное. Вот. и пока ничего такого не снилось. По Киеву тоже пока ничего такого не снилось нового. Орехов правильно предсказали мы. Причем Орехов сам пошел, даже не спрашивали о нем. Как-то он так просто. Васильков. День прогресса, напоминаю еще раз: но дня прогресса лучше смотреть уже с июня, потому что там падает сон. Лето, ну, типа летний, да, этот период. То есть, пока до конца мая можно забить. Должны быть обмены вот то, что я помню, и обмены падали. И знаю, что они анонсируют. Э, тысячу скоро, на тысячу. Вот, вот, вот скоро. Но там падало, что будут обмены, когда я буду в дальние поездки. Учитывая, что в дальней дороге 28 числа на пару дней, где-то там, плюс-минус, 28 числа, должны быть обмены еще, да, какие-то. Что еще там было? По наступлениям там падала информация. Я специально смотрела, там тоже летнее наступление реально планируют. Но как бы есть планы и действия. Да. Я знаю, что мне надо падают планы на действия. То есть там действия были. Там колесница, шестерка падает, движение. То есть это уже как, вот, как, как действия, которые произойдут. Планы и мысли по-другому показала бы. И там выпал Паш Кубков. То есть я понимаю, что Паш Кубков последний раз падал на это, на такой вопрос подобный, когда я на ТСН давала прогноз про э, новые фронта. И мы не понимали, дне про это или суммы. То есть и там, и там падало, и мы такие типа. И в итоге, и там, и там, видишь, оно пошло. То же самое сейчас падает, что какое-то вот что-то будет новенькое. Ну, Но мы пока не можем посмотреть нормально, потому что нужно будет с июня смотреть тоже. То есть те вопросы, про которые не забыть, самое главное. Да? Вот четко какое-то наступление, какой-то пашку. Что новое уже? Что уже нового там будет, какой новый фронт уже, я уже не знаю. Или к чему это? Что-то попажу кубков. То есть, вот это еще падало. Ну, там наступления должны быть, да. Потом я помню, что у меня падало, я смотрела по областям. Там Луганская Луганское совсем что-то плохо падает. При том, что я спрашивала, может ли быть вывод войск, нигде не выпало, кроме Луганска. я не поняла немножко тоже. Ну тоже лет, все на лето идет. Mm -hmm. Вот я не могу реально до лета посмотреть ничего нормально, потому что у меня уже на июнь. Не, не знаю. Ну как-то вот так вот, знаешь, ну показывает. Ну что еще Байдена нажал ко мне. У него рак. Так, знаю, что рак. Можливо, это якость кармично? Повязано. Мы как-то предсказывали, что он умрет типа от болячки, я помню. Мы не копались ты, детально. Так, ты казала, казала, было Ты... Те... было. Блин, ну мы не копались в этом детально. Думаю, уже ладно. Ну как-то жалко, ну все пожилой человек. Ну, это рак такая болячка коварная. Человек сгорает просто. Ну, жаль, типа, знаешь, чисто как человека пожилого, его жаль. Вот дело не в карме, дело в том, что ну каждому же свое суждено понимаешь, что это тоже такое дело. Можно это карма считать, можно считать роком, как угодно. Но это написано уже там где-то. Просто, я просто фаталист, я верю в судьбу, поэтому... Но я знаю, что судьба есть у каждого. Какие-то события мы можем менять, какие-то там обыденные. А вот роковые события мы не поменяем, не изменим никак. Поэтому ну, считайте, что это карма, окей. Или ты считаешь, что расплата, типа, за то, что он Украине помощь не давал, ты про это? Да нет. Ну там разные, да, разные шли про то, что миг бы... Да нет, ну все уже, что уж не трогайте того деда, пусть он же доживает свое, уже отстаньте от него. Он сам, он, он не, не знал, как его зовут, тот дед. Утоса, трехсосных. А что можно здесь говорить? Забейте вообще. Там же команда была, которая всем этим занималась, поэтому ну, будьте добрее немножко. Тем более в такой ситуации. Что еще там по новостям? Сейчас вспомню, подожди. Единственное что, вот единственное, что я помню четко, когда мы предсказали, какая-то вторая поездка у Зеленского будет, мы еще не знали, что это там Албания была у него. Там падала карта мира. То есть я понимаю, что карта мира падает на масштабы. То есть обстрел не только Киева, то есть масштабный какой-то, да, обстрел может быть. Но опять-таки, сейчас они по-другому стреляют немножко, если раньше обстреливали сразу все то сейчас масштабный обстрел, в принципе, вот Киев, Василькова, Орехов, но ну, это и есть масштаб, да, то есть три города это уже масштаб. Поэтому вот я вот сижу и думаю, знаешь, по картам все-таки масштаб это имеется в виду, что это прям вся Украина красная, обстрел, или это реально три города это масштаб. Вот, и вот я не могу до сих пор этого понять. Вроде как бы все правильно сбылось, даже по датам, по Киеву, 17, 18, 18, четко по датам. Ну, посмотрим, ладно. Пока по орешнику успокойтесь, пока будем пересматривать, когда будет какая-то ситуация. Так настала дрелю, дрель. Ну, я так кратко пересказала просто новости, то, что я помню. Больше ничего не помню вроде, такого ничего не было. Не я так понимаю, что больше с червня месяца мы больше детальнейше будем да, смотреть да, с, да. с Просто Да, просто конец уже месяца, знаешь, такое. А вот в начале там, этого июня, там, конечно, я не знаю, что будет этим летом, но что-то лето, прям везде у всех лето по, по раскладам, даже личным. Когда я смотрю личные расклады летом, когда ко мне бывший вернется летом? Я такая сижу, уже знаешь. Война летом, то летом все летом у всех. Ну, короче, как-то так. Это складное ли, по параду у нас, скорее всего, ну, я, когда смотрю энергию для Украины, там четверка кубков, такая апатия. Уже, знаешь, разочарование полнейшее. Ну, не очень карта хорошая, падает. Плохая карта падает. Непонятно, непонятно. Четвер... А, двойка мечей. Двойка мечей, там прорисовка на карте, уже говорила, показывала, типа, глаза закрыты, руки связаны, то есть, ну, ничего не ясно, никуда двигаться, что делать, что вообще. То есть единственное, быть, так, да. да, единственное, что смотри, что ему сказать, что я четко помню, что нам падало, ну, мне, нам, мне, э, что перед тем, как Днепр прогресс, какая-то будет история, ситуация, там выпало четко, что у кого-то будет какая-то поездка куда-то и там выпали какие-то структуры. Я еще предположение сделала, что либо Буданов, или Малюк, или какие-то вот умеров. Ну, короче, какие-то органы именно. СБУ, там кто-то еще. То есть какая-то поездка будет у кого-то, перед, а потом ситуация с Днепрогресс может быть. То есть там четко показала. Какая-то дорога. Вот так. Командировка, ну не знаю. Но это не Зеля. Не Зеля, ну, Зеленский. не люблю, когда сокращают фамилии. Вот так вот. Бред. Ні, я предположим здійснював, щоб чтобы... кита органи, структури, поняли? Зв'язаного вот там міліції, поліції, СБУ і все остальное. Вот так вот. Да. Чи є на сьогодні щось, що може все ж таки вплинути на Росію, щоб принаймні тимчасово припинилися обстріли і не відбувалися наступальні операції? девятка Новая. новая дама. Ну, смотри, валет, крестов. наши хлопоты, понял? Ну, опять-таки, наши хлопоты, что подразумевается? Вы должны прийти на поклон, сказать, мы отдаем территорию вам, дать, да, которая оккупирована. Спасибо, все, извините у нас, пожалуйста, там больше так не будет. Тут не будет. Понятно, что карты такие показывают, типа, что хлопотать перед ними, ну это же как-то неправильно. Да и все. А так нет, а так оно будет все равно. Наступление будет ли там российское? Тузбук новый, ну да. Должно. Но ну, опять-таки, смотри, я когда смотрела по картам, еще там падает, типа, девятка жезлов. Это типа какая-то оборонительная позиция. Но я не понимаю, с какой стороны. То есть, может быть, такое, что под Шумок и мы куда-то пойдем, тоже там, Курска, что-то mm -hmm. еще, да, какие-то движения начнутся. Тоже надо понимать. Или еще какое-то новое. Опять. Валет червовый, новый фронт. У кого? У Украины или у России? Что? Вот надо июнь ждать. Так. Понимаешь, я, уже что себе падает, законспектувала, что? Да. А я не знаю. Я поняла, что ты пытание. Да, да. Я просто поняла, понимаешь, я почему-то спрашиваю, потому что вот уже типа вот падает девятка жезлов, типа оборона. К чья? Наша или их? Если так по новостям посмотреть, ну я просто новости не люблю анализировать, я свое говорю. Я даже новости не читаю, потому что я все это и практика, не смотрю никого у меня смысла типа с этого нет, я могу сама это все делать, чтобы не сбиваться. И там падает оборонительная позиция и наступление новое. Чье? И не показывают ни Россию, ни Украину. То есть, ну, можно и так, и так подумать, потому что, ну, ну а вдруг мы тоже под шумок пойдем куда-то, да, например? Что-то вот такое интересное мы придумали. Ну, посмотрим. Это надо будет в июне уже покопаться детально уже. там? Повернемося до цих питань обов'язково. Я тобі дуже дякую за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Дякую за попередження. Я знаю, що ти просто зараз в тебе армагідон, ти завалена купою роботи, ще е, відходиш від е, власне операції, але тим не менш наповну вже працюєш. Дякую тобі за це, бережи дуже. себе, ти нам дуже, дуже. треба. Дуже. О. Давайте напишемо щось приємне. Маші подякуємо нашій прекрасній Марійці за те, що дійсно дає свої прогнози ціною власного часу і дуже часто здоров'я. Давайте все ж таки це цінувати. Так, да, дякую велике. Напишіть, будь ласка, ще в коментарях якісь питання цікаві на, на, на червень. Що вас цікавить? Там по червню я не знаю, там стільки событий просто падають різних. Просто лето буде таке інтересне. Лето 2025. У меня куча вопросов. Ох, же блокбастер уже звучит, знаешь? Да, да, Знаешь, вспомнила что сразу? Там сейчас в кинотеатрах пункт назначения вышел новый. Угу. Вот примерно то же самое. Замечательно, он в «Выбухе» в Москве, дроны полетели уже. Ну, класс, супер. Угу. То есть есть надежда, что, возможно, эти прогнозы и что мы думаем, что это Россия на нас, то, возможно, все совсем иначе. Ну, я надеюсь, конечно, на это, но, блин, просто понимаешь, еще после каждого обстрела Москвы, потом пока не стреляют да. по Киеву. Я просто уже вижу сейчас по... Ну, пока сон не снял. Единственное, что смотри, я сразу вспоминаю, вот я сегодня вспомнила утром, когда проснулась. Почему? Потому что мне кинули новости какие-то о том, что в Китае какие-то дроны изобрели новые, маленькие такие. Я вспоминаю свой сон, когда какие-то малюсенькие дроны летели. Маленькие такие, маленькие вообще. Ладно. Будем смотреть. Я уже боюсь этого тепла. Может, и хорошо. Понял, что холодно на улице пока. Я вже про Чесно. це думала, тому що ти, ти тоді на весну казала, ти бачила, що тепло, ми думали, що це весна, а весною тепла як такого і не було, і тепер да, просто розумієш, що це все да. може перенестись просто на літо. І може навіть і краще, що типу, воно типу, так відтягується, поняла, що типу, всі там на погоду грішать, а я говорю, подождіть, блін, там такі я говорю, карти падають на ту літо, що я, ну, лучше пускай так буде, мабуть, ще подольше. Всіхда. Я не знаю, да. ну, там реально не дуже. От серйозно, от кого б я не дивила по клієнтам, Вопрос задаю там, ну, когда бывший вернет, летом? Когда там, типа, не знаю, что-то еще, летом, летом. Что этим летом такого произойти, блин, должно? Ну, это все одно, что здесь будет, какая-то но смерка мой Сімірка мечів і карта сонця. Тобто він буде говорити одне, а робити інше. Тобто, типу він має погодитися, да, але шохеди запускають він буде все одно. Ну я не знаю, як це коментувати. Сімірка мечів це карта лицемірства, одна з найбільших карт лицемірства. Тобто карта відлюдника, вона все одно свідчить про те, що вони будуть робити, що вони хочуть. Але знову ж таки, карта сонця, десятка пентаклів, вона говорить про оці перемовини. Я так думаю, що це Туреччина. Карта Сонця, до речі. Е, перемовини можуть розтягнутися. Да? Я думаю, що перемовини, блін, як сидіти мені, перемовини можуть розтягнутися, і перемовини можуть розтягнутися аж до літа. Якось воно буде, типу влітку має прийматися якесь рішення. Прям. Також, в четвер, Путіна було запрошено на перемовини у Туреччину між Україною і Залученням союзників чи наважиться російський керманич приїхати на цю зону. перемовини в Туреччині. Взагалі Путін планує їхати. Путін двіник неважливо. Ну хоч хтось з них. Смерть, четверка жезли, Паш Пентакли. Свит и карта суда. таким мое, что это будет у точно? Мероприятие в Турции. Но оно! Вот какой-то затык. Восьмерка мечей. В чем затык? Рыцарь мечей. Настроение. Настроение двух сторон. Десятка мечей. Настроение двух сторон. Настроение двух сторон. Четко. Шестерка кубков вот дьявол, десятка мечей падает. То есть не могут никак две стороны настроиться на разговор. В частности, думаю, это касается Путина, потому что вот мы перед этим посмотрели его настроение. Вот карта дьявол. То есть он обещает одно, а делает другое. Типа вот как-то вот так вот здесь падает. И с одной стороны должно что-то быть. Но это понимаю, что Зеленский может поехать. Но тут видите, вот, что дьявол с десяткой мечей. І карта Сонця все це буде розтягуватися до літа, всі адговорки, там, недоговорки і так далі зараз і Європа почала казати про те, що будуть посилені санкції проти Росії в разі її відмови йти на зустріч щодо перемовин щодо завершення війни в Україні. Чи дійсно будуть США та Європа зараз збільшувати кількість санкцій проти Росії? Хорошо, я ж боюсь глазідні Європа, США. А, чи збільшать вони санкції проти Росії, якщо Росія не виконує угоду? Да? Зараз збільшення санкцій, того що всі вважають, що все ж таки бачите, верховна життя Смірка Мечів там все одно поза нашим оком відбуваються якісь зміни, приймаються якісь рішення і так далі. Поки що я не бачу збільшення санкцій, типу воно є по колісниці, але все одно зараз тут вирішують більше про поїздку про цю. Тобто зараз не до санкцій, в принципі, що зараз відбувається між Росією і Китаєм. Знаємо, що на 9 травня вони офіційно заявили про те, що вони є партнерами, що вони допомагають одне одному. А, чи надалі будуть їх партнерські стосунки розвиватися? Чи навпаки Китай розпочне власний тиск на Росію щодо припинення військових дій на території України? Ми так відносини Китаю та РФ на сьогоднішній день. Я не знаю, хто б мені що не говорив, все одно, десятка кубків падає, типу карта сім'ї, да, відносини гарні, але все одно п'ятірка мечі. Все одно нам карти тулі, те, що вони вороги. Це просто, я так розумію, Китай, і Росія бдять. Китай, Росія, Росія, Китай. П'ятірка мечів – це про вражду, це про бойню, це про бой. Ну, яка ну, карта дружби по п'ятерки мечей? Десятка кубка, це все просто прикриття у них таке. Чи таки відбудеться наступ на Чернігівську область? Наступ на Чернігівщину планується. Блін, так. Да, карта диявола падає. Дев'ятка пентаклів, помірність на якесь свято. Буде наступ на Чернігівщину. Відкрити, будь ласка, мені карту Паш пентаклів, мелкі шажочки. Це не повномасштабне, не полноценная. Паш Пентакли это про який-то мізер завжди. Знаємо, що зараз досить складна ситуація на Дніпропетровському напрямку. Дійсно гаряче, ворог починає трішки просуватися у цьому напрямку, чи матиме успіхи тут. Тось, карта смерті падає також наступа і про тунище. Таке. Угу. І вони, до речі, планують по Дніпропетровщині. Бачите, дев'ятка мечів впаде. Тобто нам карти показують, що буде стрьомно, Це перша, а друга карта світу мені не подобається в цьому ключі, тому що карта світу вона показує масштаби. Типу, вони хочуть все ж таки Дніпропетровщину прям масштабно. Ось смерть, ось місяць. Да? Те, що не договорюють нам. Ось карта світу, масштабно. І також давай подивимося щодо наступу на Сумську область, якими будуть результати. Ну, те ж саме, те ж саме, наступу, типу, йдуть, типу, щось є, але весь мірка мечів, вони все одно обмежені в своїх походеньках. Вони обмежені все одно. І трійка пентаклів, вони обмежені або в. Тут Ріка пентаклів, саме в цій колоді мені програється як в стратегіях. Тобто щось в них не виходить по стратегії по Сумщині, хоча карти натякають типу, на те, що вони там десь вже йшли. На початку війни щось там було захоплене. Зараз, типу, воно щось змінили і щось у них не виходить в плані стратегії. Для нас це добре, для них ні. Для них ні, але все одно. Тобто Чернігівщина падає там, карта диявола. Дніпропетровщина, взагалі, погана карта падає. знову ж таки, те, що карта погана падает, воно може завтра змінитися, розумієте, не, не треба переживати щодо цього, просто карти на сьогоднішній день показують ось, ось такий хід подій, ось так ось.